Мне потребуется джутовый канат 8 мм, в моей намотке 10 метров. Джутовый шпагат, у меня толщина S, это 1,5 миллиметровая нить, 200 метров, примерно 220 грамм. Также я приготовила набор кожаной фурнитуры. Это клапан 20 на 15 сантиметров глубиной с застежкой, пришивные полукольца и ремень стандартной длины 1,20 м. Крючок номер 5 и дополнительные вспомогательные инструменты – это маркеры и ножницы. Все необходимые полезные для вас ссылки, а также ссылку на продавца-производителя всех материалов, инструментов и фурнитуры я оставляю в описании под этим роликом. Туда же прикрепляю свой промокод на скидку. Я буду вязать в 2 нити. У меня есть возможность достать край начала и конца нити и вязать с одного мотка. Если у вас такой возможности нет, вам с помощью перемотки необходимо один моток превратить в 2. Точный расход пряжи я оставляю в описании. Пользуйтесь либо граммовкой, либо метражом. Итак, я набрасываю нить на крючок, оставляя край начала перед работой. Подхватываю рабочую нить и создаю первую петлю. Сейчас мне нужно создать цепочку из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9-я петля подъема, и ее провязываю уже вместе с канатом. Прикладываю канат плотно к крючку и закрепляю воздушной. Теперь у меня 8 точек для провязывания. Не пропуская ни одной, я вставляю крючок в задние перемычки. На лице остаются обе дужки кромочной косы. И провязываю обычные столбики без накида. Туго и крепко креплю канат внутрь полотна. Я не считаю петлю подъема, которой закрепила канат в самом начале, а считаю только точки провязывания в заднюю перемычку кромочной косы. Сейчас провязано у меня 7 столбиков, и в 8-й я буду в одну точку провязывать 5 столбиков. Это обеспечит мне поворот на зеркальный ряд. 2-й. 3, сгибаю канат четко пополам, 4 и 5. Теперь вяжу столбики в обратном направлении в те же самые точки, в котором вязала прямой ряд. Крючок вставляю за обе дужки кромочной косы в этом случае. У меня получается точно так же по этой стороне 8 точек для провязывания вместе с вершиной овала. Третья, 4, 5, 6, 7 точка. Обращаю ваше внимание: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И сейчас в последнюю 8-ю точку я провязываю 3 столбика, чтобы обеспечить плавный поворот. На противоположной стороне у меня было 5 столбиков в одну точку. И здесь, провязав 3, еще 2 я провязываю в ту самую петлю подъема. Вот она, которой я закрепляла канат в самом начале. Вставляю крючок в обе дужки этой петли. Очень аккуратно, чтобы канат здесь не выскочил. Можно, конечно, его подклеить было. Провязываю сюда еще 2 столбика.
Таким образом, на повороте у меня тоже 5 столбиков провязано. Здесь перехожу на спиральное вязание и в следующий раз вставляю крючок в следующую кромочную петлю за обе дужки. Хорошенько притягиваю канат к полотну. Далее без добавлений до следующего поворота. На этом моменте я устанавливаю маркеры в вершины овала с одной и с другой стороны, не привязываясь к добавлениям. Просто визуальная вершина, я их маркирую. Относительно этих вершин я буду делать добавления. Добавления в круг должно быть 6, значит на каждом повороте 3 добавления. И с этого ряда я делаю добавления подряд. На вершине 1 петля влево, 1 петля вправо. Вот в следующую точку сейчас уже провязываю 2 столбика. Обращаю ваше внимание, важно не менять натяжение нити, следить за размером кромочной косы. Вот он, комфортный размер, который я вяжу по прямой. Этот же размер должен сохраняться и на поворотах. Добавление провязано. Следующее добавление на вершине. 3 добавлений мало для плоского овала, поэтому изделие уже сейчас будет скручивать свои стенки. Добавление сделано на вершине. И с левой стороны точно так же 2 столбика вяжу в одну точку. Здесь у меня остался край начала нити, ее пускаю в полотно. 3 добавки на повороте у меня провязано. Далее без добавлений до следующего поворота. Здесь то же самое, буду делать добавление в вершину слева и справа от вершины. Провязываю в 3 петли подряд по 2 столбика. Поправляю канат, слежу за натяжением нити и за размером кромочной косы. Канат прячется под обвязку, и стенки изделия немного сворачиваются. Первое, второе и третье добавление. Готово. Я захожу на новый 3-й ряд и точно так же отмечаю для себя маркером вершину поворотов. В моем случае это между 2 столбиками центрального добавления с одной и с другой стороны. Новый поворот. И здесь мне нужно сделать также 3 добавления. Я делаю между добавлениями прошлого ряда. То есть делаю добавление над добавлением. Здесь схема добавлений может быть любой. Главное выдержать количество. То есть 6 добавок в круг, 3 на каждом повороте. Равномерно распределены должны быть. Теперь я вяжу одиночный столбик. И в маркированную центральную часть снова 2 столбика в одну точку. Готово. Снова одиночный столбик. Вот оно, добавление прошлого ряда. И ровно между этими столбиками вяжу снова 2 столбика в одну точку. Поправляю канат, слежу за размером кромочной косы и завершаю ряд точно так же, делая добавление над добавлениями прошлого ряда. Я снова захожу на новый ряд, маркирую центральную вершину добавлений. Она попадает между 2 столбиками центрального добавления прошлого ряда с одной и с другой стороны.
Продолжаю вязать ряд, делая 3 добавления с одной стороны и с другой. Добавление делаю над добавлениями прошлого ряда. То есть точки текущего ряда, добавление, одиночное, одиночное, добавление, одиночное, одиночное, добавление. Продолжаю вязать так примерно до 5 рядов. 1, 2, 3, 4, 5 с одной стороны и 1, 2, 3, 4, 5 с другой. Сейчас у меня провязано уже по 5 рядов. 1, 2, 3, 4, 5 с одной, 1, 2, 3, 4, 5 с другой. При этом первый ряд был по 5 добавлений с каждой стороны, последующие по 3. В круговую у меня сейчас 47 петель, и последний 6-й ряд с добавлениями я провяжу, делая добавления в 2 местах на повороте, то есть по обе стороны от маркера. Добавление здесь и здесь, а также здесь и здесь, то есть 4 в круг. Продолжаю вязать до поворота. Добавления идут лучами и маркировано центральное. Я провязываю прошлое добавление, не делаю здесь добавку, а сделаю добавление 2 столбика от центра с одной и с другой стороны. Вот центральная добавка, 1, 2. Вяжу в эту точку 2 столбика. Удаляю маркер. Вяжу одиночные столбики. Над добавлением тоже одиночный столбик. И здесь 1, 2 столбика в сторону, после чего провязываю еще одно добавление. Таким образом я сглаживаю переход от рядов с добавлениями к рядам без добавлений. Следующую точку провязываю 2 столбика и то же самое делаю на противоположной стороне. Готово. У меня сейчас провязано по 6 полных рядов с одной и с другой стороны. Считаю я от поворота здесь и здесь. Сюда можно сейчас установить маркер начала вязания, чтобы просто ориентироваться при планировании привязки клапана. И продолжаю вязать столбик за столбиком без добавления на поворотах. В круговую 51 петля, кратность петель большого значения не имеет, поэтому я продолжаю следить за натяжением нити, за размером кромочной косы, не тяну канат с уже связанного полотна, потому что это даст перекос изделия. Вяжу ряд за рядом на необходимую глубину. Сейчас у меня подходит к завершению 6-й ряд без добавлений. Вот ряд последний, где было 2 добавки с каждой стороны. 1, 2, 3, 4, 5. На 6-м ряду мне нужно завершить, обрезав канат ступеньками, поэтапно сделав 3 надреза на его длине. Поэтому сейчас я планирую место пришивания своего клапана, центрую хорошенько, просчитываю боковые петли и намечаю те петли маркерами, куда пришьется мой клапан для ровного и симметричного изделия. Сейчас я не обращаю внимания на количество отверстий по клапану и на количество отверстий по полотну. Просто маркирую 2 точки, которые приходятся на первое отверстие пришивания и последнее. Слежу, чтобы они были ровно по центру. И именно до первого маркера свожу канат на нет. С хорошим диапазоном в пару сантиметров отрезаю каждую из его составляющих. Первая.
вторая и последняя, третья, придется почти к моменту установки маркера. Подкручиваю канат и продолжаю его ввязывание. Канат полностью спрятался под обвязку. Здесь можно удалить уже маркер начала рядов без добавления. И я продолжаю вязать ряд без каната, столбиками без накида. Маркированную петлю провязываю. И возвращаю в нее маркер. Так продолжаю до этого момента. Со следующего ряда буду осуществлять пришивание клапана. Подходит к окончанию ряд обвязки просто столбиками, уже без каната. И здесь, не доходя до маркера, на боковой части, где будет пришиваться полукольцо, я перехожу на обвязку соединительными стежками. Еще один столбик и далее соединительные стежки. Вытягиваю и протягиваю в петлю на крючке. И так до маркированной петли, где у меня будет пришиваться клапан. Я удаляю маркер. Маркированных петель у меня 19. Отверстий по клапану 14. То есть 5 точек провязывания по полотну мне необходимо пропустить. Это примерно каждое третье, четвертое отверстие для равномерного пришивания. Я удаляю маркер и с этого момента вводить крючок буду в точку, куда вязала столбик без накида, без каната внутри. То есть вот в нижний ряд. Немножко клапан будет углублен у меня. Ввожу крючок поочередно сначала в отверстие по клапану, далее в намеченную точку провязывания. Вывожу рабочую нить и точно так же продолжаю соединительные стежки. Снова отверстие по клапану и точка провязывания. Обратите внимание, я ввожу крючок не в кромочную косу, не по самому краю пришиваю клапан, а немножко углубляю его в полотно, минуя ряд столбиков без накида. Далее то же самое. И здесь и сейчас у меня уже просится пропустить одно отверстие по ширине клапана. Это третья точка. Ее я пропускаю, ввожу крючок сразу в четвертую. Продолжаю пришивать. 5 точек провязывания по полотну мне необходимо пропустить, чтобы последняя точка пришлась на маркированную петлю. Слежу за этим и за вводом крючка в необходимую точку провязывания. Вот снова пропускаю одну, ввожу крючок в следующую. Так до конца. Все у меня сошлось, расчеты верны. И теперь я перехожу на обвязку в кромочную косу. Снова возвращаюсь в точку края и продолжаю обвязку по кругу изделия до этого момента, где завершаю ряд. У меня остаются последние стежки обвязки, после чего я буду делать соединение незаметное и прятать кончики по изнанке полотна. Отрезаю нить с небольшим запасом, вытягиваю ее, ввожу в первую петлю обвязки и увожу в исходную петлю на изнанку.
Вот, петелька создает еще один стежок. После того, как я спрячу кончики, необходимо будет пришить полукольца. Видео по пришиванию колец есть у меня на канале, оставляю для вас ссылку здесь. И закрепить замок на полотно. Сумка готова. Видео по пошиву и вшиванию типовой подкладки есть у меня на канале. Оставляю ссылку для вас здесь. Также добавлю в описании. Компактная и вместительная, при этом может служить как летним аксессуаром, так и демисезонной моделью. Вмещает все самое необходимое, идеально для прогулок в городе и путешествий. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, будет много интересных видео. Всем пока!